Мои слова вы слышите хорошо. Подчиняетесь моим словам. Водка вам безразлична. Нет потребности выпивать. Остатки алкоголя ушли из вашего организма. Вы убеждены в своей трезвости и сделали это по собственному желанию. Трезвость – это ваше нормальное состояние. Вы спокойно отгоняете мысли о выпивке. Вам приятно пить соки, компоты, минеральные воды. При неприятных ситуациях в семье или на работе вы сохраняете спокойствие. Вы убежденный трезвенник. У вас появилось непреодолимое желание хорошо работать на производстве, работать в саду, на огороде, ловить рыбу, читать, заниматься физической культурой и любимыми делами. В компаниях во время застолья вы спокойно смотрите на бутылки с горячительными напитками. Вы помолодели, окрепли, наладились отношения в семье, с родителями, с товарищами по работе. Вы стали уважаемым человеком. У вас золотые руки и светлая трезвая голова. К алкоголю вы испытываете безразличие и отвращение. Вы добровольно приняли решение лечиться. Вы достигнете поставленной цели. Мои слова вы хорошо слышите. Подчиняетесь моим словам. Это необходимо для вашего выздоровления. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes a-walking, and when she passes each one, she passes, goes, ah. When she walks, she's like the samba that swings so cool and sways so gentle, that when she passes each one, she passes, goes, ah. Oh, but I watch her so sadly. How can I tell her I love her? Yes, I would give my heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. A tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes a-walking, and when she passes I smile, but she doesn't see. So sadly, how can I tell her I love her? Yes, I would give my heart gladly, but each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. A tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes a-walking, and when she passes I smile, but she doesn't see.
When she passes, I smile, but she doesn't see. She doesn't see. She doesn't see.